Головне да, 8. Так, ну кого-то повод, повод известен, да? Дело в том, что эта выставка часть проекта подарки бусины. То есть сейчас, поскольку у нас скоро день рождения, буквально завтра, сто лет, и мы решили сделать выставку подарков от наших друзей, деценатов. Важно то, что действительно эти подарки приходят во время войны. Это значит, что э, люди верят, что музей будет, что здесь не сохранятся, что будут приходить зрители еще много-много лет. Плакат сам плакат очень близок, потому что я тут и занимался графическим дизайном. И считаю, что плакат как и для искусства, такая специфическая штука, она как бы имеет три, три слоя, скажем, интересных, что ли, три, таких уровня ценности. То есть ну, сама визуальная подача, это раз, такая концентрированная, как и обычно с такими малыми средствами выразить эту мощную основную мысль, это раз. Второе, она интересна тем, к какому событию этот плакат посвящен. И третье, естественно, кто автор. Многие художники очень известны, либо стали известны, либо тогда были известны. Вот. Поэтому это очень интересный вид искусства, тем более он интересен еще тем, что он живет недолго. Следующий. Точнее, он живет важно, он считается дважды. Когда надо к этому событию его в его сделать и повесить, потому что завтра да. уже неинтересно. Потом он даже раздражает, поскольку событие прошло, а он еще не сильно А потом приходит сто лет, и он или 50, или 20, он становится самоценным, уже в историческом плане. Полный говорить не буду, вот куратор выставки. У нас тарік. Нас... Ну у нас сьогодні до завтра такі дуже святкові дні. Ранок почався наукової конференції, потім ми відкривали поштові марки, присвячені музею з зображенням музею та зборів музею. Тиждень по тому у нас була виставка дарунків музею. Інвестиція у вічності це а, дарунки, які музей отримав. До війни та під час війни, і сьогодні ми продовжуємо виставку подарунків, які отримали від Станіслава Миколайовича Зайцева, відомого одеського театрального декоратора, сценографа, плакатиста, графіка, художника. І ми дуже вдячні за такий дар, тому що це був дар під час війни. І ми ну, така маленька ремарочка. Якщо хтось з вас хоче подарувати щось музею, то не стримайте себе. Поведемо з довгоплакату. Як сказав відомий французький дизайнер Ален Лекернет, плакат музею це мертві метели. Я використовувала цю цитату для нотації до виставки і хочу зараз сконцентрувати вашу увагу на цьому дуже влучному вислові. Дійсно, плакат Афіша це явище сьогодення. Воно розквітає, оживає, функціонує у своєму середовищі? І як би ми не намагалися відтворити простір вулиці чи театру? Ну ви розумієте, це все тільки гра в автентичність. Але сьогодні, в час діджу технології, стає таке питання: а як далі буде розвиватися плакатне мистецтво? Що є креативність чи що є майстерність? Для нашої колекції, яку сьогодні ми вам демонструємо ці питання в загір, тому що тут ви можете побачити роботи мі твори видатних художників, плакатистів, ілюстраторів, які експериментували з технікою, матеріалами та відтворювали свій власний досвід та шлях як митців. На виставці представлені польські плакати, відомі польської школи плакати, такі імена, як Томашевський, один з майстрів, засновників польської школи, його послідовники, Геть Станкевич, Свіжий, Молодоженець. Італійський плакат представлений дуже відомим італійським художникам Луцаті і багато цікавих робот чешських ілюстраторів та художників, латвійських, литовських. Німецьких багато афіш канадського блокату є афіша Станіслава Миколаєвича, яка представляє, мабуть, ви мі самі розповісте потім про цю афішу і про п'єсу спектакль, які вона відтворює. Я впевнена, що коли ви будете дивитись та роздивлятися цю виставку, то ви зможете повернутися не тільки до історії плакатного мистецтва, але й зануритись у символічну мову та метафору кожного западу. І перш ніж я передам слово нашому дарувальнику, я хочу подякувати всім, хто допомагав в організації цієї виставки, тому що хоч я куратор, але кожен наш проект це така праця колективна і окремо от, от, ще надяка. Чачі театральній школі, яка дала нам такі гарні костюми, які трохи створюють театральну сценичну атмосферу, і ну, така маленька інсталяція, яка може вас занурити у все ж таки простір театру. я только могу сказать, что вот когда я вошел в зал, у меня такое было впечатление, что я вижу всех впервые, впервые. Они у меня лежали, много лет, сложены аккуратно, отдельно сидим. Я вообще даже забывал про них порой, но когда вот я вижу такую прекрасную традицию, которую сделал, это действительно показ на европейского плаката. Now началась коллекция, не то, что как-то я сознательно где-то выявил. Плакат как? В магазинах он не продается, в галереях его нет. Это только так, как бы случайно. И вот так случайно, случайно, и в моих в Канаду, э, в Италию, в Германию, вот польские плакаты, бывшие разваливания. Вот постепенно, постепенно собралась такая коллекция которая не могла бы нам вечно лежать в откупке. Я решил подарить этот замечательный музей. Наш замечательный музей, очень благосклонным принял мой подарок. И вот итог, вот это сегодняшняя выставка.

ели музей, совершенно да. все иначе смотрят. Я могу сказать, что что-то я помню что говорят, очень хорошо, что-то уже подзабыла, да. но я они сейчас... смотрятся, по-моему, современные, и даже, я бы сказала, как-то они звучат, они не устарели. Вот, по-моему, это не... Я сейчас здесь не вижу этих плакатов. Они, наверное, в том зале. Много плакатов я привез из Канады когда я работал в украинском театре, художником, сынок, мы поехали на гастроли, ставили там спектакль в театре в городе Виннипеги. Да? Мурлин Николая Николай Еса. И вот много канадских спектаклей, видно, они в том зале, они другого формата, и стилистические оформлены иначе. Вот тут как бы видно, что все как бы разные, все страны, они иначе подходили даже с близким форматом. Вот здесь три Балтика представлены. Рига, Тали, эти наши три Балтийские республики. Там почты и плотажи. И здесь вы специфика и свое отношение. Спасибо. Нет? Ну что, вернее, сажа? Да.

Спасибо. Спасибо. Это Франция. Это Франция. Мне просто интересно, да. насколько стилистик. Это, стилистик это. Да, да, да. Огромное, отвечает, да, это, это порядке, это да, Я Я да. Да, да, да. Да, не да. Да, да, да. Да, да, да. Да, да, да. Да, Пропадал, когда учился в училище. Французская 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 Вот артики крестьян записывала в юг, да. и да. библиотеку поставляли эти журналы. Да. до, -до, -до, -до последнего... Я там смотрел французский фильм, без перевода. Я вам могу другой вот интересную историю. историю рассказать. Когда я учился в училище, у меня была, ну мы с ней дружили, за библиотекой какая-то Мария это было в 60-х годах. И она мне однажды по страшнейшему секрету показала тумбочку. Тумбочка обычная, прикладная Тумбочка армейская. Там села огромный замок на этой тумбочке. Маленькая, что там такое? Она открыла, а там книги Лудлюка. которые он постоянно присылал к этому Наши учились. Это подходит. А на американском английском? Есть. Прямо да. который расписывал в санатории Пальчук. Пальчук есть. А сколько? Он давно не помню. Это еще брат. Нет, ну, это ты, ты не... Я, это делал, да. Да? Да. Да. Я, Я делал, делал это, да. Я делал. Где вы Ну, вот, вот. это тут. У нас была такая мировая премьера. А, марта. вот это? Мы делали ДНП. Вот этот, Вот это. Космин, да, да, да. да. Вот этот он. А, было, а эти два если... Во-первых, во это честно. Это чеки и при том, да, это не театральные, а это как бы выставки детских книг. Mm -hmm. Вот это. Забыл фамилия имя художника, замечательно. Mm -hmm. вот, у меня книжки его детские. Mm -hmm. Это mm -hmm. чеки. А где припал? Прибал ты там, кто mm -hmm. mm -hmm. а, вот, а вот этот вот. Это, это, тоже Мануэль Луцати, итальянец, да, знаменитый художник. Его немного что-то повесили отдельно от тех его вот, плакатов. Да. Очень красивый. Он, и он, главное, где-то года два тому назад он умер. Он сделал невероятно много. И его должны были награждать какой-то огромной золотой медалью за его вклад в искусство. И он умер за день до этого награждения, вот он только Он был он делал костюмы, делал мультфильмы, делал писал живопись? Нет, живопись не знаю. Он был очень многосторонний, да. Сейчас музеи его где Нет, здесь из разных стран. Из Канады. Это вот этот Островский сумер, да? Островский сумер? Нет, вот соседний. Это, а соседний Да. эти два картины. А, а тот, что собачку, подарили, это мы даже мы два подарили. не я увидела собачку. Я посмотрел, там виден новый. Вот это, это ангел. Ангел? Собачка. Да. Кому собачка? Кому кошечка? Кому что? Это хорошо. Когда зритель такой многогранный... Да. Я говорю, когда зритель такой многогранный... Да, чудесно. Нет. Это на кого? Открытки нет этого плаката? А, это, плакат? вот с этого. а это не Вы плакат. Вы а, я... а на она понравилась. Есть О, да, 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 да. да. Это очень

Слушай, может возьмешь? Давайте я вас вот фотографирую. Можно, да? Можно для этого? Или я у вас возьму? У вас. <просы> получится, конечно. У меня получится, конечно. Да, вот какая у вас. Ваша... А чаровашки? Смотрите, чаровашки. Класс. <просы> <просы>